Что такое социальная активность? Ну, это вот, например, мы с тобой социально активны, с людьми общаемся, с гостями, которые к нам приходят в студию. Но более подробно об этом как раз он расскажет. Это гость нашей студии Любовь Клюкина, заместитель министра по делам молодежи и социальным коммуникациям. Доброе утро. Доброе утро. Любовь, расскажите, пожалуйста, для чего в национальном проекте образования есть такое направление, как социальная активность? Да, безусловно, такое направление есть, и оно не зря, потому что для того, чтобы достичь всех показателей, всех национальных проектов, нам нужно, чтобы наша молодежь, наше население было максимально активным. А как это сделать? Это как раз путем реализации тех направлений, которые есть в этом проекте. А вот каких показателей мы хотим достичь к 2024 году? Ну, показатели вообще очень большие, на самом деле они единые по всей России. Это порядка 20% вовлечения населения в активности, в добровольческие активности различные. Для нас это, конечно, большой процент. Также это порядка 100 тысяч молодых людей, вовлеченных в разные общественные организации. Тоже процент довольно большой. Кроме этого, это в творческую активность молодежь на 45% должна быть вовлечена. Практически половина молодых людей должны так или иначе заниматься чем-то творческим. Вот. И есть еще показатель, это вовлечение молодых людей в клубные студенческие формирования. Это новый тренд. Сейчас все клубные формирования будут под одной эгидой, так сказать, в каждом СУЗе, в каждом ВУЗе. Здесь у нас процент тоже довольно-таки большой. Это порядка 20% молодых людей должны быть вот в этих клубах. А скажите, вот какие мероприятия уже проведены в рамках этого проекта и что еще нужно сделать? План мероприятий очень большой, он такой межведомственный, не только нашего министерства, его реализуют и муниципальное образование, и учебные учреждения, и другие министерства. Сейчас нами уже получен грант федеральный на работу ресурсного центра в сфере безопасности, культуры, безопасности ИЧС, которые уже закупили, в принципе, все оборудование и готовы учить, готовить волонтеров-спасателей. В принципе, чем они уже сейчас начали заниматься. Нами уже создан координационный совет при руководстве республики по развитию добровольчества. Это один из пунктов. Кроме этого, мы уже запускаем конкурс такой всереспубликанский среди добровольцев республики, среди организаций добровольческих, среди муниципальных образований. Будем выявлять лучших, направлять их дальше. Кроме этого, стартовал уже конкурс среди школьных добровольцев на лучшую добровольческую деятельность, на лучшее освещение этой деятельности в СМИ. Вот буквально на прошлой неделе мы дали ему старт. А вот о регионе добрых дел, вот проект, который запустился на федеральном уровне, как республика планирует в нем участвовать и что мы представим в 2019 году? На самом деле это конкурс, это момент финансирования наших проектов. В 2018 году он был в таком суженном формате, только несколько регионов смогли в нем принять участие и получили финансирование такое вот маленькое. Да. Здесь на этот год планируется более широко провести этот конкурс. У нас на самом деле хорошая практика различных челленджей, десантов среди муниципальных образований, работы наших фондов благотворительных. Оценивается эта работа на уровне России довольно высоко. Мы планируем, что все они будут принимать участие в этом конкурсе. И, безусловно, планируем, что в 2020 году мы получим финансирование на нашу добровольческую деятельность. Мы в этом году еще хотим открыть отдельный ресурсный центр по развитию добровольчества, который будет именно таким обучающим, методическим ядром по добровольчеству во всей республике. И планируем на него также получить финансирование. Скажите, пожалуйста, а как вот стать добровольцем? Ну, на самом деле у нас добровольцев очень много, это порядка 160 тысяч человек, это только те цифры, которые мы смогли так или иначе посчитать, потому что не каждый же готов говорить, что я доброволец, и многие даже так себя не называют, да, но если вы хотите стать им официально на постоянной основе, то я рекомендую зарегистрироваться на сайте добровольцероссии.рф, это сайт единый, всероссийский, у нас уже более 1000 ребят там зарегистрировано, и там можно постоянно видеть те возможности, которые предоставляют разные организации,
кому нужна помощь и так далее. И в этом году мы еще запустили приложение под названием «Добро ИКТ». Оно, к сожалению, сейчас только действует на андроиде, но скоро мы его на iOS тоже выведем. Там будут возможности для таких вот, ну, как сказать, внезапных добровольцев, да, для тех, кто не на постоянной основе этим занимается. Там вы сможете получить уведомление, что какой-то бабушке нужно помочь сходить в поликлинику, например, да, или ребенку с инвалидностью нужно помочь посетить какое-то мероприятие, да, или, например, кому-то, может быть, нужно помочь с ремонтом, да, если есть какие-то сложности со здоровьем и так далее, так далее. То есть такие более разовые мероприятия. И там же, в этом же приложении можно будет написать и попросить о помощи. Вот, то есть такое вот связующее звено будет. Ну вот сразу возникает вопрос, да, одно дело, когда доброволец видит то, что кому-то нужна помощь, а вот кто будет туда вкладывать информацию о том, кому именно нужна помощь? То есть это будут органы власти или же просто сам человек может заявить туда свою Сам человек заявляет о том, что вот сегодня мне нужна помощь. Там понятно, что система подразумевает полное закрытие. Мы протестировали в прошлом году это приложение, его вообще придумал фонд Харысхал для работы с людьми с инвалидностью. Протестировали, и такого шквала прямо регистрации звонков на самом деле не было, но получилось, что родилась хорошая традиция. Некоторые добровольцы, зарегистрировавшись один раз, обменялись контактами с теми, кому они уже помогли, и начали просто уже без приложения помогать им на постоянной основе, подружились. Спасибо большое, Любовь Николаевна, что подошли к нам в студию, поделились такой хорошей, позитивной информацией. Хотелось бы действительно, чтобы добровольцев становилось больше в нашей республике, чтобы мы были открыты, добрее друг другу. И тогда действительно и социальная активность поднимется, и настроение многих якутян улучшится.